Моды бывают разные, и в этом видео я покажу топ-6 модов для Майнкрафта. Я думаю, абсолютно все видели Вардена и призывали его с помощью вот такой вот штукенции. Я думаю, многие хотели получить способность Вардена. Ну так вот, первый мод вам выдаст эту способность. О, а вот и Варден. Ну так вот, чтобы получить эту способность, надо поставить верстак и начать крафтить. И чтобы получить эту способность, ставим козерог в центр, вокруг него ставим скалковый катализатор, и все остальное заполняем осколками эха. И у нас получается скалковый рог. Итак, давайте мы его протестируем. Итак, если его взять в руку и использовать, то получится вот такой вот взрыв. Если честно, Варден напоминает слабо, но есть еще второй такой рог. И для его крафта снова кладем козерог в центр, берем два осколка эха, кладем их вот так вот, а затем берем скалковый крикун и кладем их по бокам. И у нас получается вот такой вот скалковый рог на расстоянии. И да, кстати, прошлый был на область. Итак, вот этот уже больше похож на Вардена, потому что он уже пуляется вот так вот. Выглядит, ну, очень красиво. Но благодаря следующему моду рыбу будет как бы и интереснее, и сложнее ловить. Ведь дело в том, что этот мод добавляет мини-игру во время рыбалки. Итак, после того, как вы поймали рыбу, вам срочно надо будет... Как видите, я не успел, потому что отходил от компьютера. Ну, давайте попытка номер 2. Итак, мы снова играем в эту игру, и здесь самое главное довести вот эту рыбку до конца. Итак, давайте мы ее поднимаем, и у нас она опять сорвалась. Если что, слева у вас есть на экране инструкция, как ловить рыбку. Попробуйте хотя бы вы, потому что у меня не получилось. Ну а следующий мод добавит то, что многие бы хотели видеть у себя в Майнкрафте. Например, вы подбежали к сундуку и хотите и оглядываетесь, чтобы вас никто не видел. И хотите из него что-то забрать. И думаю, многие обратили внимание, что здесь есть вот такая иконка. Но почему в обычном Майнкрафте другие игроки ее не видят? Теперь же с этим модом другие игроки, если подойдут, будут прекрасно видеть, что мы зашли в сундук и что-то из него пытаемся забрать. Потому что у нас прямо перед лицом будет вот такая вот менюшка. И, например, если я открою чат, то другие игроки также это увидят. Даже если я что-то буду туда писать. Но так как мод до сих пор находится в сфере разработки, когда я что-то пишу, это не показывается. Просто делается вид, что я что-то печатаю. На самом же деле я писал слово «подпишись». Так что не забывай подписываться. А еще, кстати, здесь есть интересный фунт. Если вот так встать и отойти на несколько минут от компьютера. Если что, ссылки на все эти моды есть в описании. А еще, ребят, если игрок долго не двигается, то они уснут. Но игрок, который был под видом императора, уснул быстрее. Вон, у него даже значок, что он спит. Но если он обратно зайдет в игру, то пойдет двигаться, как обычно. Кстати, сделай то, что у него написано над головой. Не забудь. Все, давай, оператор Саня, давай, вали нафиг. Ну а следующий мод добавит в вашу игру фотоаппарат, с помощью которого вы сможете делать фотографии. Но есть небольшой фокус, это не фотка, чтобы на нее смотреть, это фотка, чтобы на нее нажать и телепортироваться на место, где вы ее сделали. Например, я захотел сфоткать свой сундук, нажали фоткать, и, например, я захочу куда-нибудь убежать. Ну, например, я убежал сюда, и я вот хочу срочно вернуться к своему сундуку. Я с фотографией в руках нажимаю на правую кнопку мышки и оказываюсь там, где я ее делал. И забираю все свои алмазы, и забираю все, что у меня есть в сундуке. О, нормально. Элитры. Бамс. И бамс. Ну что, погнали дальше. Но следующий мод добавит 5 ужасно страшных мобов. Итак, призываем первого, и у нас появляется вот такая вот огненная лошадка. Но, если честно, она недобрая, как видите, и она хочет нас съесть. Поэтому мы обходим ее аккуратненько и... Ты дашь мне призвать ее? Ой, ё-моё. Так, супер меч, появись. О, ребят, у нас появился нормальный меч. И так, все, мы пробиваем лошадку с одного ударчика. И все. Так, у нас имеется еще всякие мобы, а именно вот такой вот чубрик. Он жадина, ребят.
Ну, а например, кого-нибудь другого, а именно, может быть, вот такого чубрика. Здравствуйте. Не-не-не, меня трогать не надо, ребят, мы его заспавнили, сразу прибиваем, потому что я просто хотел вам их показать. Также имеется вот такой вот чубрик, он немножечко злой. А еще, кстати... Он немножечко мне напоминает муравьеда, потому что он вытаскивает язык примерно как муравьед. Но от него мы сразу избавляемся, потому что он нам не нужен. И спавним сразу следующее чудовище, которое сразу идет на нас. Здравствуйте. Это, если я не ошибаюсь, циклоп. У них вроде один глаз. Ну, давайте мы... Я тебя супер мечом не с первого раза прибил. Это каким образом-то? Так, погоди. Мелкий, дай тебя прибить. Все. Да, кстати, если мелкого прибить, то у вас будет вот такая вот странная фигня, которая вас отравляет. Ну а последний финальный мод добавляет NPC. Просто спавним NPC. Давайте сделаем так, чтобы его не видно было название. Давайте, например, выберем Эндер Дракона. Давайте сохраним. Давайте нажмем сохранить. И у нас уже здесь есть вот такой вот Эндер Дракон. Затем давайте мы, например, сделаем... Затем мы делаем вот так вот. И, например, сделаем вот так вот. Нажмем на него раз мечом, специальным мечом из этого мода. Затем нажмем, например, сюда. И он должен будет полететь. Но с помощью... Но если немножко подразобраться в этом моде, то можно сделать так, чтобы дракон летал по заданной команде. Вот я, например, захочу сделать еще раз, например, давайте у нас будет Стив. И я захочу, чтобы он сходил сюда. Он пойдет туда, куда я ему сказал. Например, скажу идти сюда, он пойдет туда, куда я сказал. Ну и также можно сделать так, чтобы они торговались и все такое. Короче, это полноценный мод на NPC. Можно с ними делать абсолютно все, что захочешь. Если ты захочешь, то можно запрограммировать вот этого чубрика так, чтобы, например, когда к нему кто-то подходил, он стрелял огнем. Ну, наверное, так можно в этом моде сделать. Не помню, не знаю. Кстати, одна из самых прикольных штукенций. Мы берем, делаем ему размер вот такой вот. И все, у нас теперь ходит гигантский Стив. Если что, ссылки на все эти моды есть в описании. Ну а с вами было и на этом все. Ну а если вы хотите, чтобы я вам показал еще много разных интересных модов, то подписывайся и ставь лайк. Ну а я пойду полетаю на дракоше. Почему кнопка подписаться не работает? Ты робот, подписаться может только зритель. Подпишись! Если что, кнопка подписаться есть под видео.